Сегодня говорим о Нобелевской премии и о самом, как я люблю говорить, свежем лауреате Ани Эрно, французской писательнице. Но до того, как мы с вами поговорим, собственно, о самой Ани Эрно, немножко поговорим о Нобелевской премии в общем. За что она вообще дается, по каким принципам, да, и почему какие-то авторы ее получают, а какие-то, может быть, более великие или более талантливые или даже гениальные не получают временами. Сам Альфред Нобель в завещании своем обозначал цель следующим образом. Четвертое, то бишь он там расписывал из 5 премий, да, потом уже добавили экономическую премию. Четвертое, создавшему наиболее значительное литературное произведение идеалистической направленности. Вот такая формулировка его завещания была. И надо сказать, как и любая институция, Нобелевский комитет и Шведская академия, которая заведует, в частности, литературной Нобелевской премией, со временем, в течение 20 века, естественно, сейчас, в первую четверть 21 века, постепенно отходили от того, что хотел Нобель в своем завещании. Но буквально первые 20 лет вполне себе Нобелевская премия соответствовала его требованиям. То есть значительное литературное произведение идеалистической направленности. Да? То есть эти авторы, которые получали в первой четверти, скажем так, 20 века Нобелевские премии, действительно занимались, по сути, идеалистическим трудом. Мы многих из этих авторов, наверное, знаем прекрасно. Это вот и Ридьярд Киплинг, и Бернард Шоу, Сельма Лагерлёф, которую многие знают как автора детской литературы, которая «Путешествие Нильса на диких лебедях» или «Гусях». Там, да? Но на самом деле она, конечно, гигантский исторический автор. В первую очередь Анатоль Франц, который «Восстание ангелов», Ромен Ролан, Уильям Батлер Йейтс, первый ирландский автор, получивший Нобелевскую премию. То есть это писатели, Фредерик Мистраль, вот французский поэт. То есть это авторы, которые действительно занимались большим идеалистическим трудом. В их произведениях мы видим серьезные, еще пока живые романтические следы. Да? И в основном это все большие мыслители, если мы сейчас посмотрим, вот если начнем их всех тут перебирать, в основном очень большие мыслители. Но что происходит позже? В 29 году происходит небольшой перелом. А именно, Нобелевскую премию получает Томас Манн. Возможно, самый гениальный немецкий писатель 20 века, а может быть и вовсе самый гениальный немецкий писатель всех времен. Получает он ее за роман Буденброки, который по большей части такой декадентский. То есть он менее идеалистический, чем хотелось бы. Это роман об упадке. Да? И мы видим, как потихоньку романтический такой взгляд на литературу, в том числе в Нобелевской премии, потихоньку начинает смещаться. Томас Манн этому становится такой причиной. А в 30-м году, в следующем году, вот в 29-м получает Томас Манн, а в 30-м году происходит вообще что-то невероятное. А именно, дело в том, что до 30-го года, то есть вот 30 лет, 30 лет, с 1901 года выдается Нобелевская премия, все лауреаты Нобелевской премии, за исключением одного, да и то там сейчас с оговорочкой, были европейцами. И вообще премия была максимально европоцентричной. Единственный автор, который не был европейцем, был Рабиндранат Тагор, который технически был европейцем, потому что он был жителем Британской империи тогда еще. Да? Естественно, как это в империях бывает, если на периферии появляется какой-то гениальный товарищ, его тут же забирает себе империя и объявляет его своим. Да? Поэтому Рабиндранат Тагор такой британский поэт был и мыслитель, да? В определенном смысле. Хотя он, конечно, абсолютно бенгальский поэт, о чем уж говорить. Он и писал на бенгальском языке, никогда на английском языке ничего не писал. Но, тем не менее, то есть вот с одной единственной оговоркой Рабиндраната Тагора, который как бы, да, британский писатель, все лауреаты были абсолютно европейскими товарищами. И в 30-м году
первый, уже фактически, если технически первым был Рабиндранат Тагор, то фактически первым неевропейским писателем становится Синклер Льюис, получившим Нобелевскую премию. И он уже как раз абсолютно закрепляет те вещи, о которых Манн, которые Манн потихоньку нам пытался дать, да, в романе Буденброке, о таком вот декадентском немножко романе, то Синклер Льюис дает следующее. Он в меньшей степени, конечно, первые его вещи тоже довольно романтичные, но уже в зрелые, в средние свои года, а тем более уже в поздние года своего творчества, он больше и больше пишет про простых людей, даже угнетенных людей, людей безработных, людей бедных, людей отверженных и так далее. И это становится определенной темой, и это становится определенным фокусом. Вдруг выясняется, что может быть высокая и выдающаяся литература, которая не фокусируется на людях, которые что-то делают, да, совершают какие-то великие действия или вокруг которых происходят какие-то великие события. Нет, вот есть обычные простые люди. Мы знаем, что это как раз расцвет модерна, да, это время, когда уже известный там Джойс, который пишет о Леопольде Блуме, таком обычном, самом обычном человеке, да. Но вот Синклер Льюис еще ниже опускается. Он пишет не просто об обывателе, он пишет о отверженных, обиженных и так далее. И следом за ним идут большие писатели. Это Перл Бак, тоже вот американская писательница, которая тоже очень много писала о крестьянах, в частности о китайских крестьянах. В том числе это зачлось ей в ее формулировке Нобелевской премии. Луиджи Пиранделло, итальянский автор, который тоже очень много писал о таких низших слоях общества. И выдающийся финский писатель Франц Силанпяя тоже писал очень много о крестьянах. То есть вот 30-е годы становятся фокусом того, как литература из такой вот высокоцентричный, скажем так, то есть из того, чтобы говорить о каких-то очень высоких понятиях и о высоких людях, будем так говорить, о высоком высшем классе, потихоньку смещается в позиции низшего класса. И это становится большой-большой темой. Одновременно с ними продолжает развиваться идеалистическая линия, да, получают Нобелевскую премию Голсуорси, Габриэла Мистраль, Иван Алексеевич Бунин, Герман Гессе, то есть такие очень тоже идеалистические товарищи, продолжая эту линию. Но уже вот-вот, к концу 40-х годов, идеализм в принципе пропадает, то есть уже после Второй мировой войны вообще не до идеализма. Да? Очень сильно переосмысливаются вообще ценности в литературе, и, естественно, награждаются авторы, которые еще до Второй мировой войны, задолго до, это все чувствовали. Естественно, писатели, поэты чувствуют приближение новых эпох значительно раньше, чем это делают критики, литературоведы, историки и так далее. Да? И поэтому вдруг после Второй мировой войны начинают награждать тех, кто задолго до начала Второй мировой войны, после Первой, писал как раз о новых формах. То есть теперь в конце 40-х и 50-х годах приветствуется новаторство. Не просто идеалистические мысли и концепции, не просто какая-то тема, которая бы объединяла авторов. Нет, требуется новшество, требуется новая литература, потому что в этом новом мире после двух мировых войн писать так, как раньше нельзя. Вообще культура не может быть такой, как она была раньше, потому что, скорее всего, если мы так вот, обобщая, да, судим, то, скорее всего, вина за две мировые войны в том числе лежит на той культуре, которая к этому привела. Да? Значит, культура должна измениться. Мы должны как-то какие-то уроки из этого вынести. И начинают давать Нобелевские премии новаторам. А именно вот Томас Тернс Элиот, величайший американский поэт, о котором, кстати, у нас будет лекция, о нем и о его ближайшем друге Эзри Паунде, два величайших американских поэта. У нас будет лекция
Я не помню, когда. У вас должны быть где-то программки вот там висеть. Можно будет посмотреть, да. Томас Тернс-Эллиот и Эзра Паунд. Динара, подскажите? 18 декабря. Ну вот, да, это последняя лекция в этом году будет, да. Так что дождитесь, да, предновогодних лекций. Мы про них обязательно поговорим. Уильям Фолкнер, естественно, да, великий американский модернист южной школы. Эрнест Хемингуэй, естественно. То есть такие большие великие инноваторы. Альбер Камю, да, с его философией абсурда и так далее. И вот под этим знаком у нас проходят 50-е годы. То есть знак такого новаторства, новых идей, новых философий, нового восприятия мира. Фолкнер, например, очень много к этому приложил. Да? За его библиографию довольно крупную мы видим такие форматы книг. Да? То есть есть и классические книги, как Сарторис, например. Есть совершенно экспериментальные, как, например, «Когда я умирала». И мы понимаем, что это человек, который написал всю литературу южных, не Южной Америки, а южных штатов американских. Да? То есть это абсолютно человек, который везде оставил свой след во всех направлениях. В 60-е годы происходит следующее. Мы же понимаем, что нельзя всегда стремиться к чему-то новому. Да? И вот эта истерия новаторства, она рано или поздно утихает. Потому что люди устают от того, что всегда все время что-то меняется, и всегда все время что-то новое изобретается. И как-то время, наверное, немножко ретро наступает. Да? Такая мода на ретро. То есть время посмотреть назад, время посмотреть в прошлое. И вдруг, после 60-х годов как раз, вернее в 60-е годы, в литературе появляется, в Нобелевском разрезе, да, в литературе появляется спрос и мода на корни. То есть на авторов, которые пишут о своих корнях. И уже не столь значимо новаторство или даже какие-то идеалистические вещи, сколько вот хорошее такое погружение в глубину корней, веков, эпох и так далее. И вот здесь очень много получают авторов, что интересно, с разных частей света и с разных стран, которые до этого никогда не получали Нобелевские премии, или очень мало фиксировались в Нобелевской традиции. То есть премия в 60-е годы поистине становится глобальной. Да? Например, Ива Андрич, да, восточноевропейский писатель, который очень много пишет как раз о Восточной Европе, истории Восточной Европы. Это у нас, сейчас скажу, Йоргос Сеферис, да, Йоргос Сеферис, греческий писатель, который тоже пишет о своих греческих корнях очень много. Шолохов, да, наш русский писатель. Это Шмуэль Агнон, да, Шмуэль Агнон, израильский писатель, еврейский писатель, который очень много тоже сделал для того, чтобы восстановить вот эти свои еврейские корни в литературе. Мигель Анхель Астуриас, о котором мы говорили, человек, нанесший в принципе Латинскую Америку на карту мира, да, в литературном смысле, в культурном смысле. Именно после премии Астуриаса в 1967 году люди в принципе узнали, что существует латиноамериканская литература. Хотя, напомню, до этого Габриэла Мистраль получала, но она получала в 1945-1946 году. В 1945 году получила Нобелевскую премию. И как бы людям после войны вообще было не до Нобелевской премии. Поэтому они ее даже не заметили. Да, то есть получение Нобелевской премии Габриэла Мистраль оказалось абсолютно незамеченным. Поэтому люди даже не узнали, что оказывается в Латинской Америке что-то пишут. А вот после Астуриаса в 1967 году уже люди так сфокусировали взгляд на Латинской Америке, оказалось, что в других частях света тоже есть великая литература. Ясунари Кавабата, самый такой великий японский писатель 20 века, тоже, да, абсолютно удивительно было для людей, когда они узнали, что, оказывается, вот в Японии есть великая литература. То есть премия становится глобальной, раз. Два, погружение в корни. Все эти писатели писали о том, как их корни, семья, национальность, происхождение вообще влияет на их жизнь сегодня. Это продолжается в 60-70-е годы. 80-е годы немножко опять, видимо, устают от какой-то такой историчности, корней и так далее. Хотя это, безусловно, будет продолжаться и продолжается вплоть до сегодняшних дней. Но главным в 80-е годы становится интеллектуальная нагруженность,
то есть 80-е годы и вплоть до начала 20 века, 21 века, простите, Нобелевские премии будут давать писателям, которые, ну уж очень такие умные, тяжелые, серьезные, да. Стилистическая нагруженность, да, то есть интеллектуальная, стилистическая нагруженность, богатство, вот это стало главным. И как раз в это время у нас получают Габриэль Гарсия Маркес, вам прекрасно известный, Уильям Голдинг, да, автор Повелителя мух. Да, я хотел сказать господин мух, и у меня как-то Lord of Flies, который, да. Воли Шаинка, первый африканский писатель, получивший Нобелевскую премию. Невероятно драматичный такой писатель, и очень интеллектуальный. Бродский, конечно же. Тони Моррисон, да, тоже невероятно умная, такая вот именно умная, интеллектуальная литература. Вислова Шимборска, человек, поэзию которого вообще сложно воспринимать, не только прозу, воспринимать без хорошей интеллектуальной подготовки. То есть вот мы видим целую плеяду авторов, которые, для которых главное это интеллектуальная составляющая прозы, поэзии. И это становится определенным таким флагом 80-х, 90-х годов Нобелевской премии. Что происходит с началом 21 века? И, собственно, вот мы сейчас будем подходить к нашей героине сегодняшней. Да? А в 21 веке самым главным, ну что ли, показателем того, что человек может получить Нобелевскую премию, является одна тема, как ни странно, для практически всех авторов, получивших Нобелевскую премию в 21 веке. А именно это конфликт человека и общества. То есть важен какой-то протест, важно какое-то заявление. Именно поэтому очень часто лауреатов Нобелевской премии, вот именно недавних, судят за то, что вот не такая уж и хорошая литература, очень политическое решение, вот это просто потому, что они там режиму противостоят, а на самом деле литература такая себе и так далее. Но мы это тоже потихоньку разберем, давайте. Да? То есть это тема следующая. То есть есть общество, которое устаревает, да, ценности, которые устаревают, подходы к управлению этим обществом устаревают и так далее. И появляются писатели, которые, опять же, задолго до того, как получить Нобелевскую премию, нужно понимать, что Нобелевскую премию в среднем получают где-то лет в 70, да, писатели. Поэтому нужно понимать, что большинство работ они пишут задолго до того, как они получают Нобелевскую премию. Но вот некое признание происходит именно таких авторов. Авторов, которые в 80-е, в 70-е годы как раз писали о некоем таком противостоянии действительности, да, общественности и так далее. Такие, как, например, вот Видиатхар Найпол, вот он, тринидадский писатель. Имре Кертес, венгерский писатель. Так смешно, что он с королевой так вот веселится, сидит. Джон Максвелл Кудзей, южноафриканский, простите, да, автор. Орхан Памук, турецкий автор. Герта Мюллер, абсолютно гениальная, немецко-румынская писательница. Да, так вот. И к чему мы подходим? Мы подходим к тому, что на самом деле очень много вопросов к Нобелевскому комитету. Да? Почему вот этим мы даем Нобелевскую премию? Тем более, что за последние, скажем, лет 10 появилась у Нобелевского комитета мода давать за разные формы. То есть не всегда за художественную литературу. Но тем, кто критикует Нобелевский комитет таким образом, что вот дали премию, ну не писателю, ну это журналист, или это музыкант, да, вспомним Боба Дилана. То есть кому только не дают Нобелевскую премию, а вот не писатель. И я всегда сижу и думаю, да, но это не новость, это не штука 21 века и последних 10 лет. Да? Это штука, которая была известна уже давно. И вот у нас 4 джентльмена, которые вовсе не были художественными авторами, а именно Анри Бергсон и Бертран Рассел, вот товарищи, да, это два величайших философа 20 века. И вот интересно, что, ну вот, как бы им дали за философию, вовсе не художественная литература. Бертран Расселу вообще дали довольно поздно. Если Бергсон получил еще в 20-е годы, Рассел получил довольно поздно Нобелевскую премию. Видимо, просто посчитали, что странно, что величайший философ 20 века все еще сидит без Нобелевки. Надо ему дать, пока он не отбросил там кое-что. Да? Теодор Момзен, один из первых лауреатов там, в 1900-х годах, получивший премию, историк. Ни одного художественного произведения не написавший, это исторические труды. Уинстон Черчилль, который получил за историю Англии. Ну, как бы политик может быть и выдающийся, а писатель, наверное, спорный.
Да, очень странно, даже с точки зрения исторической прозы, все равно спорный писатель. То есть вопросы не новые. Были такие писатели, это далеко не все, конечно, писатели, к которым были вопросы в течение истории. А, Но вот из последних авторов, да, вот у нас товарищи, которым чаще всего возникают вопросы. Там Татьяна Толстая говорила, что премия Светлане Алексеевич это плевок в сторону литературы, да. Ну, с этим можно поспорить. Алексеевич-то хороший журналист, она хороший публицист. Не художественная литература, безусловно, но я тоже был недоволен этой премией, честно вам признаюсь. Но потом, когда я подумал, а почему вдруг это должна быть только художественная литература, да? Были же примеры не художественной литературы. А публицист она достаточно сильный. Она очень сильный публицист. О чем тут говорить? Просто это, наверное, не литература, в том числе с моей точки зрения. Вот это странно, что Нобелевская премия по литературе дается не за литературу. Но публицист сильный, что поделать. Боб Дилан, конечно же, самый скандальный персонаж у нас, который вовсе вообще никогда не позиционировался писателем и поэтом. Абсолютно такой музыкант, легенда рок-н-ролла и кантри, и фолк-музыки. Ну, прекрасный музыкант, которого я слушаю чуть ли не каждый день, но Нобелевская премия по литературе, странно, правда? Вот эти два персонажа, Кадзуо Сигура и Петер Хандке, я их ставил для справедливости. Дело вот в чем. К Кадзуо Сигура по-хорошему в общественности, в литературной общественности вопросов нет. Многие считают, что получил премию, он абсолютно достойно. Я недоволен его премией. А вот с Петром Хандке наоборот. Я абсолютно считаю, что он ее заслужил и заслуживает. И я абсолютно доволен его премией. Но вот общественность все время считает, что Петр Хандке переоцененный писатель. Я поэтому их просто вставил здесь, чтобы немножко создать такой справедливый паритет. Да? На самом деле, безусловно, это авторы, которые вызывают какой-то такой резонанс, но по сравнению с верхними товарищами, эти двое все-таки действительно литература. Да? Тут могут быть вопросы о том, какая литература, хорошая или плохая, но это как минимум литература. Так вот, кого вообще стоит ждать в лауреатах? Мой ответ всегда на этот вопрос очень простой: никого. Потому что как только мы выявляем некоторых фаворитов, вот в этом году там букмекеры чуть ли не ставили на Уэльбека, что странно. По-моему, вот Уэльбек еще более спорен даже, чем Петер Хандке, например, да. Очень многие думают уже лет, наверное, 15, что Харуки Мураками получит премию, но я все время ссылаюсь на его коллегу и земляка, и лауреата Нобелевской премии, в отличие от Харуки Мураками, Кинзабура Оэ, который когда-то, познакомившись с молодым Мураками и почитав его произведения, уже получив Нобелевскую премию, уже будучи лауреатом, большим классиком японской литературы, он посмотрел и сказал: этот никогда не получит. Вот, я с ним, если честно, согласен. Да. Очень много было, конечно же, разговоров вокруг Салмана Рушди. Думали, что Нобелевский комитет выразит какую-то свою солидарность и поддержку мэтру большому. Тоже спорный писатель, но все-таки большой писатель, безусловно. Он спорный скорее с политической точки зрения, с литературной, наверное, к нему претензий мало. Очень многие думали, что каким-то украинским писателям могут дать премию, или же российским писателям, которые вышли в открытое, скажем так, противостояние, в открытый протест с современной российской политикой. То есть было очень много разговоров на эту тему, но у меня появилось следующее ощущение. Вот кто бы вам ни пришел в голову относительно того, кто может получить Нобелевскую премию, скорее всего, этот человек не получит ее. Да? Если мы возьмем 5 самых популярных вариантов для букмекеров, тех, кто может получить Нобелевскую премию, никто из этих 5 точно не получит. Это мы можем знать. То есть мы не знаем, кто получит, но мы точно можем знать, что там топ-5 или топ-10 популярных вариантов точно не получат. Мне это немножко кажется даже такой детской политикой в том смысле, что Нобелевского комитета, в том смысле, что вот удивить, так, чтобы никто не ожидал. Да? И, по крайней мере, пока что они справляются. Да? В 2020 году получила Нобелевскую премию американская поэтесса Луиза Глюк. Прекрасная поэтесса, Глик на самом деле, Глюк, у нее так пишется просто фамилия. Ее часто называют, по-моему, правильное произношение Глик, у нее австрийские корни, если я не ошибаюсь. В 2021 году получил Абдул-Разак Гурна, британский сейчас уже поэт, но родом из Занзибара, Танзании. Да? То есть
абсолютно, то есть имена, о которых мы ничего не знали до того. Если об Ани Эрно я хоть что-то слышал до этого, то, например, об Абдул-Разаке Гурне до получения им Нобелевской премии не слышал практически ничего, ну, то есть совсем ничего. Про Луизу Глюк я еще как-то тоже хоть что-то слышал, но не читал, например, поэзию ее до того. То есть сюрпризы, конечно, выдает за последнее время большие сюрпризы. Вот, наверное, из не сюрпризов, скорее, вот разве что был Казуо Исигура. Все-таки он читался, снимались по нему фильмы, и он был уже такой примерно такой современный мэтр, да, уже такой. Понятно было, почему ему дали, хотя у меня лично к его литературе есть вопросы. Итак, поговорим об Ани Эрно, собственно. Ани Эрно, да, французская писательница, на ее плечах, конечно, большой груз, потому что Франция является первой по статистике выходцев, лауреатов Нобелевской премии по литературе, 17, включая ее, 17 писателей родом из Франции, ну не родом из Франции, но французских писателей, да, стали обладателями Нобелевской премии. Это больше, чем из любой другой страны. Поэтому, конечно, она продолжательница серьезной литературной традиции. И в первую очередь она продолжает традиции вот этих двух авторов, которые оба не были лауреатами Нобелевской премии, а именно Марсель Пруст и Симона де Бувуа. В каком смысле она продолжательница их традиций? Симона де Бувуа входит в список, наверное, там топ-5 самых влиятельных феминисток, да, 20 века. И Ани Эрно, конечно же, следует этой тропкой, скажем так, этой тропой. Она тоже считает себя феминисткой, она сдержанно и размеренно, и очень откровенно и открыто показывает, как же было тяжело жить женщине во Франции тех лет, 40-х, 50-х годах. Да? И о том, как вообще менялась социально-экономическая, политическая позиция властей и вообще в Европе, людей в Европе относительно вот феминизма и так далее. К Прусту ее относят скорее вот ее вот этот кредо, что ли, да, которое здесь является подзаголовком к этому роману, который мы сегодня разыграем, а именно «Мы — это наша память». Да? Для Пруста память была ключевым элементом, он был знаком с Анри Бергсоном, и вообще для всех модернистов. В этом смысле, конечно, Ани Эрно такой модернист 21 века. То есть, когда мы думали, что жанр модерн уже, ну, вернее, направление модерна уже совершенно исчезло, вот у нас появляются вот такие потрясающие писатели. Потрясающий немножко аванс, но сейчас объясню. То есть абсолютно такой наследник модерновой культуры. Даже ее стиль повествования очень модерновый. Я потом зачитаю пару отрывков из этой книжки, и мы услышим, что это очень и очень модерновое восприятие мира. А именно такие склейки из воспоминаний, да, поток сознания и так далее. То есть инструменты, которые использовали модернисты. Это вполне себе такое очень, ну, уже традиционное восприятие литературы, уже далеко не современное. Но делает она это довольно симпатично. Поговорим немножко о ее работах, книгах и темах, которые ее волнуют. Абсолютно все 23 ее книжки, у нее 23 книги, исключая некоторые там эссеистику и так далее, которые она публиковала в журналах в соавторстве с кем-то и так далее. Вот у нее самостоятельных 23 книжки. Все эти 23 книжки это, по сути, я бы хотел сказать автобиография, но на самом деле автобиографии из них несколько только. Сама она ввела такой термин, как коллективная биография. То есть ее книги это коллективная биография. Она пишет не только о своей памяти, она пишет о памяти своих родителей, людей, которые были вокруг нее. То есть это такая память целого поколения. И для нее важно именно зафиксировать эти моменты. Она такой носитель этой памяти, она хранитель этой памяти. И она сама именно таким вот, ну что ли, да, благородным образом видит свой труд. Как зафиксировать вот эти вот источники памяти, не потерять бы ничего важного. Да? И фиксирует она это не в классическом литературном виде, когда у вас есть фабула, когда у вас есть главные герои, когда у вас есть сюжет. Абсолютно нет. Ее книги практически всегда, за редким исключением,
абсолютно не литературный, вот опять же в классическом понимании слова, да. Это скорее какие-то пазлы, которые нужно собирать. Начинает она как раз с 3 биографических книжек. Эти книги не переведены на русский. Вообще из 23 ее книг переведено на русский, по-моему, 6, если я правильно помню. Может быть, 7 максимум. Я нашел 6 просто. Насколько я знаю, есть еще одна книжка, которая переведена, я просто перевод не нашел. А именно, да, вот я буду дословно переводить названия, так как они не переведены, ну, где-то, может быть, будем адаптировать, да. Les armoires vides, то есть пустые шкафы, да. Вот это переводится как что бы они ни говорили, да. Ce qu'ils disent ou rien, да. То есть, типа, они не говорят ничего особенного, да, что-то типа того, такой прямой перевод. И La femme gelée, это замороженная женщина, да. 3 романа, ну как романы, все ее книжки маленькие. Вот это одна из самых больших ее книжек, чтобы вы понимали, да. У нее очень-очень маленькие книжки, поэтому ее очень-очень быстренько и легко читать. Что замечательно, потому что с 6 октября, когда объявили ее, до сегодняшнего дня я успел подготовиться. Если бы у нее были большие книжки, может быть, не успел бы. Да, вот из этих я практически ничего не успел просмотреть, потому что на английском тоже далеко не все есть, а на французском сложно найти в бесплатном доступе какие-то, ну, источники, да, разве что отрывки. По отрывкам из некоторых этих книг я заметил, что у нее очень хорошие переводчики. Переводы очень красивые, ну, то есть соответствуют ее стилю. Это книги очень автобиографичны. Здесь она пишет только о себе. А вот дальше в книге Лаплас и потом в двух книгах Une femme et la honte она уже начинает работать над вот этим как раз жанром коллективной биографии, где она уже занимается в том числе памятью своих родителей, своей семьи, где она очень глубоко погружается в культурно-социальный контекст того времени, которое она описывает, в том числе времени, в котором она не жила, потому что это память, это генетическая память, да, она старается погрузиться в память ее предков. И все это выходит как раз потом, вот это такие упражнения, да, в коллективной биографии, которые потом выходят вот в эту книжку. Книжка Les années, годы, это, наверное, лучшее произведение Ани Эрно, во всяком случае, из того, что я смог, с чем я смог ознакомиться, из того, что я успел понять из некоторой критики, которую я читал о ней, в том числе там канадских, бельгийских, французских критиков почитал. И все называют, что эта книга ее лучшая. Прочитав эту книжку, ну, немножко сложно оценивать, наверное, ее творчество, учитывая, что это лучшая книжка, потому что, наверное, сложно сказать, что это прям уж такая замечательная выдающаяся книга. Она приятная, она в определенном смысле интересная. Я вам зачитаю несколько отрывков, но перед тем расскажу немножко, из чего она состоит. Во-первых, эта книжка давайте посчитаем, с 1941 по 2006 год, это 65 лет, да? То есть 65 лет вот в этой книжке описано, по идее, потому что она такая малюсенькая, да? Описано они следующим образом. Ани Эрно берет какое-то одно воспоминание. Здесь, кстати, это абсолютно... Она, между прочим, профессор литературы, она преподаватель литературы. И я абсолютно уверен, что она делала намеренно эту книжку по примеру Вирджинии Вулф. Те, кто был на лекции по Вирджинии Вулф, помнят, что у нее тоже есть книга, которая называется The Years, годы, да, где она описывает 50 лет. И если Вирджиния Вулф тоже делает потрясающий пазл. В книжке «Годы» у нее описаны 50 лет из семьи одной. И интересный такой момент, что каждый год она описывает только одним днем из этого года. Да? То есть таким образом мы в книжке получаем описание 50 дней. Но эти 50 дней это на самом деле 50 лет, потому что каждый год вот один день она фиксирует. Да? Вот. То есть это очень такая забавная штука. При том, что у Вирджинии Вулф, опять, почему я говорю, что Ани Эрно абсолютный модернист, потому что она повторяет за Вирджинию Вулф в определенном смысле, в хорошем смысле слова. Она в хорошем смысле слова забирает лучшее.
из модерна. Если у Вирджинии Вулф мы видим, как, по сути, основные события остаются за кадром, да, или за переплетом книги. Она, например, говорит о том, что там сын полковника этого, он влюбился в девушку. Мы это видим в одном рассказике, да. Потом там через несколько лет мы видим, что оказывается она вышла замуж за другого, бежала, да. То есть то, что для любого писателя, такого реалистического или драматического, было бы просто мясом, да, смачным куском описания, потому что можно такую драму расписать, как она от него ушла, как она влюбилась в другого, как она вышла за него замуж, а этого бросила, и как он, бедняга, мучается или не мучается. То есть это то, что любой писатель бы за это схватился и описывал бы это как сюжет. Вирджиния Вульф самые такие мясистые куски сюжета опускает. Вы же сами знаете. Вы же знаете, как это происходит. Вы же знаете, как люди встречаются, влюбляются, расходятся. Нормально? Нормально. Да? Самое главное, она дает нам пазл. Это игра, интеллектуальная игра. И так происходит вот все эти 50 лет, которые она описывает в романе «Годы». То же самое примерно происходит здесь. То есть она тоже создает пазл, но этот пазл из воспоминаний, ее собственных, хотя она описывает, вернее, адресует к героине, да, постоянно описывает героиню этой книги, как она. То есть она как бы использует третье лицо, на самом деле, конечно, она пишет о себе. Вот. Абсолютно такие модернистские штуки, как я уже сказал. То есть тяжело воспринять это как настоящую литературу, но на самом деле это вот как раз такой модернистский эксперимент. Ну, давайте я зачитаю несколько ее отрывков отсюда. Они очень часто просто не связаны, то есть это вот просто такие, ну, вот как видите, то есть идет одно воспоминание, да, заканчивается, начинается другое воспоминание. Все. Они очень часто не связаны друг с другом. Поэтому вот как бы как есть, да, как есть, так и видим мы ее воспоминания. Ну, например, а мы тем временем заходили во флирте все дальше и дальше. Практиковали то, чему не было имени нигде, кроме медицинских справочников. Филяцию, кунилингус, иногда садомию. Мальчики смеялись над кондомами, отвергали коитус интерраптус, которые практиковали их отцы. Мы мечтали о противозачаточных пилюлях, которые, по слухам, уже продавались в Германии. По субботам друг за дружкой венчались целые вереницы невест под белоснежной фатой, а через полгода рожали будто бы недоношенных, но довольно крупных младенцев. Куда было деваться? С одной стороны свобода а-ля Бриджит Бардо и парни, которые обзывают девственниц извращенками, а с другой родительские и церковные заповеди. Никто не задумывался, сколько еще может продлиться запрет на аборт и на совместную жизнь без регистрации брака. Знаки коллективных перемен незаметны в уникальности каждой жизни или разве что угадываются, когда тысячи отдельных людей одновременно думают с отвращением и усталостью. Неужели так будет всегда? То есть вот такие отрывки, во-первых, заметили, да, насколько это бескупюрное, бескомпромиссное чтиво. Она ничего не прячет за эвфемизмами, за какими-то такими, ну что ли, приличными словами, как бы мы сказали, да. Она все называет своими именами, как оно положено. И, кстати, формулировки у нее, да, как раз фигурирует такое словосочетание, как медицинская точность, да. Вот она очень медицинский писатель. Она свои вещи называет своими именами. Если это секс, то она говорит, это секс. Если он какой-то там, то она его называет каким-то определенным, да, то есть, потому что он такой, все. И ничего тут не поделаешь. Ну, например, еще могу один отрывок зачитать, абсолютно другой, кстати, он уже. Сейчас я только его найду. Да. Сейчас, секунду. Я тут где-то его прятал, да. Кстати, да, вот очень важная тема для нее. Видя ее на фотографии, красивую и спокойную, и не подумай, что больше всего она страшится безумия, считая, что лишь литературный труд или, может быть, мужчина способны уберечь от него хотя бы на время. Она начала писать роман, где картины прошлого, настоящего, сны и мечты о будущем сменяют друг друга внутри некоего «я», которое похоже на нее, как переводная картинка. Она считает себя начисто лишенной оригинальности. То есть вот все время говорит о себе честным, бескомпромиссным образом.
Там, где нужно открыться, она открывается. Там, где нужно показать самые неприглядные вещи, она их показывает. Это такое, вот за честность я как раз и Ани Эрно полюбил, надо сказать. Что еще для нее важно? Она выпускает 2 сборника дневниковых, так сказать. Почти все, что она пишет, в принципе, дневниковые вещи, но вот здесь это прям дневниковые вещи. Это то, что она называет публичный дневник. А именно, она описывает свои встречи, разговоры, контакты с людьми в самых разных общественных местах. Метро, кафе, библиотека, остановка, в общем, все, что хотите, да. И вот 2 сборника, то есть такая внешняя жизнь, да, для vie extérieure, и дневник извне, да, журналь de Dior. Да, скорее, дневник извне, наверное, что-то типа такого, да, перевод. У нее, кстати, всегда очень такие странные названия, которые очень тяжело перевести дословно, буквально. Ну, окей, пусть будет так. Дневник извне. Да, то есть тоже абсолютно такая уникальная, удивительная штука, публичный дневник, да, где она фиксирует даже не только себя, не столько, вернее, себя, сколько людей, окружающих ее, с которыми она сталкивалась, встречалась, контактировала как раз в общественных местах. Для меня всегда было удивительно, как люди так много помнят, да, то есть о себе. Я обычно не вспоминаю людей, с которыми я встречаюсь, а она вот очень точно это все фиксирует. Не, безусловно, она вела дневники, да, конечно. Также для нее очень важно, я почему, собственно, прочитал отрывок, где она описывает себя на фотографии, да? Для нее очень важна фотография, искусство фотографии для нее очень важно, потому что фотография — это искусство, которое несет на себе память, да? Это инструмент памяти. Благодаря фотографиям мы можем помнить то, что уже бы забыли без них, да? Или наоборот, вспомнить то, что и так забыли. Или увидеть и вспомнить то, чего мы никогда даже не видели. Да, вот я специально в этот раз выбрал намеренно много таких вот фотографий авторов, там, в том числе получавших Нобелевские премии, да, в процессе. То есть это же потрясающее свидетельство. То есть мы видим, как люди счастливы, да, как самые лучшие моменты их жизни. Особенно если мы там учтем, что вот очень многие эти авторы там преследовались, или их не любили, или их травили и так далее. То есть это все несет очень большую историю, да, все эти фотографии. В особенности черно-белые, но тут уже моя собственная любовь к черно-белым фотографиям. Вот. Она тоже очень ценит фотографии именно потому, что это способ фиксировать память, способ продлять память, способ использовать память, которой у тебя нет. То есть видеть воспоминания, к которым ты не причастен. То, что было задолго до твоего рождения, например, да? Это для нее очень такие тоже серьезные моменты. И она пишет две книги. Использование фотографий, да, «L'usage de la photo», и «Écrire la vie», то есть «Описывая жизнь», где она очень много как раз размышляет о фотографиях, и в том числе «Écrire la vie» вообще, по-моему, просто такой, ну, то есть если убрать из нее, вернее так, если вообразить эти ее рассказы или, скажем, эпизоды, которые она описывает, это просто фотоальбом, да, то есть это вот, представьте такой большой фотоальбом семейный, где из разных эпох у вас просто зафиксированные воспоминания, и они никак не связаны. Все, что вы можете, это сидеть вот и листать и говорить, а вот здесь вот это произошло, а вот здесь вот это произошло. И это вас как-то, ну, дает вам тоже, придает вам силы, возможно. Или наоборот, повергает вас в какую-то меланхолию, да, и даже где-то такие депрессивные моменты, когда вы понимаете, что этого уже не вернуть, что вся жизнь прошла и так далее. Одна из самых скандальных и известных одновременно работ ее — это «События». Книжка «События». Она очень короткая. Ее можно прочитать буквально за полчасика. 40 минут, может быть, максимум. Очень короткая, правда, книжка о том, как в начале 40-х годов... Нет, подождите, не в начале 40-х годов, в 50-е, что ли, годы, 60-е, что ли, годы. Короче, ей было 23. Ани Эрно родилась в 40-м году, значит, 63-й. Окей, ну пусть предположим, да? Как Ани Эрно описывает свою собственную историю, когда в 23 года она забеременела, но не хотела этого ребенка.
хотела сделать аборт, но в то время во Франции аборт был незаконным. Да? И вот, собственно, это как коротенькая история о том, как она делала аборт. Сколько она из-за этого перенесла всего. Но что интересно, она не описывает это как какое-то событие, которое вот убивает человека. Да? Вот, то есть мы видим, как в литературе тема аборта не новая, безусловно. Но до нее и вообще до современности аборт всегда описывался как что-то, что уничтожает личность. Потом эта женщина, да, или эта девушка всю свою жизнь об этом жалеет, она все время об этом вспоминает, для нее это очень травматичный опыт и так далее, и так далее. Ани Эрно смотрит на это как на выбор, как на возможность самой как-то своей жизнью управлять. И это не какая-то травма, ты сам на это идешь, сама в данном случае, да, женщина, идет на это. Другое дело, что будучи молоденькой и неопытной совершенно, и ничему не обученной, она, понимая, что ей, скорее всего, никто не поможет сделать аборт, она разными способами пытается сделать сама, там, спровоцировать выкидыш и так далее, там, спицы себе сует вовнутрь и так далее. В общем, вот это скорее противно, да? А вот для нее самой идея аборта не является чем-то таким уж шокирующим, страшным и невероятно травмирующим. Что важно, потом Эрно родит еще 2 детей, и прекрасно, у нее 2 ребенка, и она будет счастлива. То есть это не так, что вот она как бы отказывается, да, от возможности иметь ребенка. Она просто говорит о том, что в определенный момент это твой выбор. И ты решаешь сама управлять своей жизнью или как-то подчиниться случаю. Да? По этой книжке был снят фильм. Я, по-моему, не вставил сюда фотографию. В прошлом году он получил приз. Вот сейчас боюсь соврать. То ли Венецианского, то ли Каннского фестиваля. Какого-то из них 2. По-моему, Венецианского. Да. Гран-при получил. И, кстати, возможно, за счет этого вообще о ней как бы узнали, да, и номинировали ее, в принципе, на Нобелевскую премию. Потому что я все-таки думаю, несмотря на то, что мы не можем знать, кто номинирован на Нобелевскую премию еще 50 или 60 лет, не сможем узнать это. Но я полагаю, что ее не номинировали до того. Я думаю, что ее номинировали как раз после того, как фильм по ее книжке взял Гран-при на фестивале. Ну, собственно, завершая, да, о ней рассказ, удивительно, как жизнь одного человека, мы все знаем это, мы все встречаем таких людей, может быть, мы даже сами являемся такими, когда человек придает значение всему, что в жизни происходит. Вот мы когда думаем себе, ну, представьте себя пишущим мемуары, да, большинство людей скажет, ну, что мне писать, ничего интересного в моей жизни не происходит. Ну, вот, как бы я вот такой, да, о чем я могу рассказать, а тем более на 23 книжки, извините, да. Вот. Ани Эрно считает совершенно по-другому. Из ее цитаты. Опыт, каким бы он ни был, дает неотъемлемое право его описать. Да? То есть для нее ее собственная жизнь стала серьезнейшим таким вот, ну что ли, инструментом для рефлексии. Да? И вот эта вся рефлексия вылилась в эти книжки, некоторые замечательные, некоторые послабее. Чем я могу закончить всю эту историю? Всегда встает вопрос, заслуживает ли автор Нобелевской премии или не заслуживает и так далее. У меня на это всегда один ответ. Да? Как мы успели увидеть, у Нобелевской премии всегда есть некоторые тенденции. И вот сегодня, видимо, в 20-е годы 21 века мы будем испытывать тенденцию к каким-то таким вот более модернистским произведениям. Возвращение, опять же, снова вот этот вот виток возвращения в прошлое. Да? Нужно понимать, как строить дальше новую литературу. И, возможно, я в это точно верю, кто-то может со мной не согласиться, но, например, моя убежденность заключается в том, что возможность развивать дальше литературу как раз состоит в возвращении к модерновым формам. Да? Постмодерн уже довольно давно существует, и он будет существовать дальше, хотя я его уже давно там похоронил как направление. Да? Я, кстати, об этом тоже буду читать, у нас тоже будет лекция «Постмодерн. Великий, ужасный, мертвый» в ноябре, да, по-моему, Динар?
Да, по постмодерну лекция. Да, да, вот. Буквально осталось там 2-3 недельки. То есть, 3 недельки, да. То есть мы говорим о том, что сегодня как будто бы у нас нет четкого направления литературного, которому бы вот целая эпоха могла принадлежать. Если мы говорим там о 20-30-х годах, литература, то есть вся модерн, это вся мировая литература, это модерновая литература. Если мы говорим, скажем, о 70-х, 80-х годах, то весь мир болел постмодерном, да. То есть, а сегодня мы как будто бы мы накопили гигантское количество инструментов, и того, и другого, и третьего. Мы уже во все умеем играть, да? А вот чего-то нового, какого-то нового направления мы так и не можем придумать. Возможно, это такой вот способ вернуться к модерновым ценностям, просто потому что другого ничего нового мы так и не можем придумать. Что еще могу сказать? Стоит ли вообще обращать внимание на премии? Есть такой еще вопрос, да? И стоит ли читать этих авторов? Стоит ли все время за это беспокоиться, скажем так, да? Беспокоиться, конечно, не стоит, но обращать внимание безусловно. Следить за премиями нужно хотя бы для того, что иногда может появиться автор совершенно гениальный, безусловно, автор, которого, безусловно, следует читать. Но без этой премии мы бы, например, об этом авторе никогда не узнали. Например, для меня таким гигантским открытием еще в подростковые годы была Герта Мюллер. Когда, ну не совсем подростковые, студенческие годы, да. Я никогда не слышал о ней до того, как не узнал о ее Нобелевской премии. И когда я прочитал там большое количество ее произведений, я понял, что это не просто достойно Нобелевской премии, а это еще нужно подумать, кто кого должен быть достойным, да, это еще, может быть, это даже такой, как для Нобелевской премии честь, да, что Герта Мюллер ее получила, потому что это гигантский писатель. Там Орхан Памук, безусловно, да, писатель, который тоже открылся для всего мира благодаря Нобелевской премии, и много других, та же вот Луиза Глюк и так далее. То есть иногда, конечно, Нобелевская премия, и как и другие премии, могут немножко разочаровать. Но нет-нет, да вылезет какой-нибудь бриллиант. И ради этих бриллиантов, на мой взгляд, за этими премиями стоит следить. И авторов, которые получают эти премии, стоит читать. Спасибо.